раз положение положению как раз вышла вовремя Людмила Васильевна и мы наснимали. Приемного аппетита! Козы! Нам задавал недавно вопрос, а что а шел вот, скажи, ли там сина. У коз сложный желудок. Для того, чтобы они у нас не болели и хороший у них был стул, У кос має бути сіна круглий год. Тому вони зараз покушають сіна, подояться, получать порцію зерна і підуть пастись на зеленку. Щоб у них було добре сварення і не було у них не сварення. Для цього вони повинні покушати обов'язково перше сіно. Так що сіна нам надо багато. В селе есть особый вид бойлера. Он работает, несмотря на то, есть электроэнергия или ее нет. Эта емкость на 150 литров. И нам ее хватает. Если не очень жарко, то хватает на два дня если очень жарко, то хватает на день, мы получимся. А когда было очень жарко, несколько недель назад, здесь нагревалась так вода сильно, что мы не могли даже купаться. Занимаемся конструктором для взрослых, чтобы нам зимой было И в холодное время, вода было тепло купаться, делаем водопровод. паяем пайку. Для такого душа надо электроэнергию. Тому будем отходить. С уголочком надо кусочек. Потому ну, что вчера там было все красиво, а сегодня мы сделали уже шахту. Фу, шахту сделали. говорю, шахту сделали под трубу, под водопровод. То есть будет вот такими вот то макарами сейчас. Вот такие будет душ, вот такие вот. Мы примеряемся. Примеряемся. Вот, макара у нас выйдет свеситель, потом будет туда смеситель. Туда будет у нас пленка, ой, пленка плитка. И, э, ну вот, импровизируем вот такие вот душ будет. В общем, двигаться дальше. И вы будете участвовать с нами в стройке. Да, вас. И подержу. Подержу. Сейчас смонтируем пиццемиссию. Дорогие, кто не знает, в смесители, чему же кто забыл, смесители по центрам надо делать 150 мм, плюс-минус 15-20 мм допускается на эксцентриках где вот такие гости тоже к нам залетают малыш ты чей мамин с папой вот и все Сегодня был продуктивный день, мы то, что планировали, мы сделали. Вода у нас уже сюда подведена, то есть Души душе, горячая-холодная прихода. Тут будет умывальник, горячая-холодная прихода. Канализация, канализационная труба уже сделана. Для тех, кто сомневается, вода уже есть, она под давлением зараз, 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 зараз. Вот у Как я сказал, 150, все нормально. Дима и на низу тоже покажу. Расскажу. Okay. Так как мы, у нас водопровод скважина аж в том здании, мы обошли это все прокопано, где-то в видео мы выложим. И пришли сюда там, на наш санузел. И зачем он на той стороне? Потому что не одинаковая геометрия крыши и там высота позволяла нам сделать санузел и из-за этого мы перешли на ту сторону теряем конечно вот в этом всем но э, ситуация обязывает более установлены ждем теперь греющий кабель который у нас заложится и изолируется вся труба греющий кабель заложится для подстраховки на случай сильных морозов сегодня был продуктивный день мы справились с теми заданиями, которые При цьому поставили. Вода запущена. Слава Богу. Людмила Васильна павла коз на вечірнє пастбище. Зараз вони прийдуть, будуть доїться. І будемо готуватися відпочивати, набиратися сил на завтрашній день. Ми будемо раді, що ви підпишетесь на наш канал. Лишайтеся з нами. И Боже вам благословит. На пасхе ещё Пойдем, пойдем.